Давайте начну я. Я прилетела сюда раньше Маши, раньше всех, потому что я летела с лошадьми. Перелет был достаточно долгий, мы садились еще в Дубае на дозаправку, но в принципе лошади перенесли перелет очень хорошо, все приехали здоровые, может быть немного уставшие, но никто не затемпературил. Все, вроде бы поездка получилась удачная. В аэропорту, что было хорошо со стороны организаторов, лошадей отдали на руки нашим людям, которые были здесь заранее, которые их встречали, чтобы лошади не ждали окончания всей процедуры, которые производились с людьми, потому что в условиях коронавируса и пандемии, конечно, пока мы прошли все тесты, пока мы оформили все документы, в общей сложности были мы в аэропорту 4 часа. Это, считая то, что мы прилетели, аэропорт был пустой. Лошади стоят в специальных вагончиках, по 2 лошади в одном вагончике, и вагончики завозят на транспортере, на рельсы, в самолет и паркуют их друг за другом. Люди находятся при взлете и при посадке, находятся в специальном отсеке для людей, где стоят обычные сиденья. Сиденья удобные, жаловаться было не на что, кормили также, было для всех запасена еда. На весь полет летели 8 коноводов и 1 ветврач. Со всей группой лошадей, это было 36 лошадей, кажется, у нас на борту было всего. Ну и после взлета или посадки можно было встать, расстегнуть ремни и пойти проверить лошадей. Да, мы летели обычным рейсом. Я думаю, что наши лошади летели в более лучших условиях, чем мы, но в целом все было хорошо. Единственное, конечно, очень долго было потрачено времени, когда мы прилетели в Токио, до того, как мы сели в автобус и уже поехали в Олимпийскую деревню. Прошло где-то порядка 6-7 часов. Очень много было нужно документов, сдавали тест на коронавирус, ждали долго достаточно анализ, порядка полутора часов. Вот, но пока, так надо было. Мы все проходили эти процедуры. В Олимпийской деревне очень понравилось. Хорошее достаточно размещение. Кровати, о которых все говорят, что они там картонные, разваливаются. Нет, абсолютно нормальные кровати. Да, они реально из картона, но достаточно прочные. Кухня достаточно разнообразная. В принципе, есть на выбор все. Из японской кухни есть мисо-суп вкусный, пельмешки гёдзе тоже очень вкусные. А так, я думаю, что любой человек может найти на свой вкус то, что ему хочется. Вполне приличная. По цвету, по сочетанию, мне кажется, очень даже прилично, когда мы своих людей видим издалека. Красиво смотрится и узнаваем. Если у нас с размерами какая-то оказия получилась, у нас какие-то вещи нам где-то попались не по размеру, или не было, или что-то, не знаю, кому-то что-то не досталось. Умные унитазы с музыкой и со всем комфортом, который к этому прилагается. Я могу добавить, что здесь очень хорошая конюшня, где есть климат-контроль, и когда вот сейчас мы стоим на улице плюс 38, в конюшне отличный климат, 22-23 градуса, и лошади стоят достаточно свежими. Да, я, пожалуй, тоже это отмечу, потому что до сих пор я вот уже проехала 3 чемпионата, и нигде таких условий для лошадей не было. Даже в Трионе стояли вентиляторы у лошадей, у каждой в деннике, но кондиционирования никакого не было. То есть была жара. Да, была жара.